Крепи вас, Господи, помоги на всякое дело благое и угодно. Каждый день просите, Господи, дай, что полез души спасил. И всегда добавляю. Избави меня, Господь, проклятый гордынь, дай мне, Господи, святое смирение. Ничего не сделаешь, в последнее время скорби. Попустил злу, Господь, восторжествовать. Потому что мы Его возлюбили больше, чем Бог. С 17-го года. Говорил Господь, прекратите безумие, иначе не пощажу святыню. И не слушать. Сегодня в бал вас, завтра в нас бал, послезавтра в нас бал. Писали только на французском. И не слушали. Небо повелело, земля только исполнила. Ангелом хранить.